читает стихи. Настя Семикопенко, 6 лет. Константин Фофанов. Нарядили елку в праздничное платье. Нарядили елку в праздничное платье. Пестрые гирлянды, яркие огни. И стоит, сверкай, елка в пышном зале. С грустью вспоминай про былые дни. Снится елке вечер месячный и звезд. Снежная поляна, грустный плач волков. И соседи, сосны, мантии, мороз. Все в алмазном блеске, пухи и снегов. И стоят соседи, сумрачной печаль. Грезят и роняют белый снег с ветвей. Грезятся им елки в освещенном зале. Хохот и рассказы радостных детей.